Приветствую, братишка. Предлагаю тебе послушать очередной расклад на картах. И чего тут мы видим сегодня? А видим-то мы, что в твоем пространстве появилась, а может и была некая старая гиена, которая угорает с того, как ты не можешь найти себе место, как ты страдаешь, как тебя мотает штормом туда-сюда от перепадов настроения, от всего. А в моменты, когда тебе хорошо, она смакует то, какой была ваша семья, прекрасная, скажем так, в какой-то момент, и как она была легко развалена треугольником, разбитым сердцем. Она воспринимает этот развал вашего союза как личную победу. Она прямо говорит: давали бы за это медаль, я бы медаль себе ебанула. И на грудь, и на голову, еще бы две там к ногам прилепила. И что-то ее так прям тащит от этого, что она живет, дышит этим. Как бы вот у кого-то есть хобби, еще что-то, а она в любую свободную минуту прямо аж воет, кайфует от того, наслаждается вот этой ситуацией, тем, что произошло, тем, как в тебя меч за мечом, 10 мечей эти втыкали медленно. И я не знаю, она чуть ли не боготворит это, получает вот какое-то извращенное удовлетворение от этого. Ангелы-то говорят, тут ей наливается карма, причем нехило, и слезами она обольется. Головка у нее так плохо, как бы если она ничего уже в жизни лучше, чем чужие семьи разбивать и просто над чужими страданиями кайфовать не находит, там, знаешь, вот какие семена посеяла, такие получит. Это вот идет почему-то, что чуть ли там не опухоль в башке будет, в дурной. Как-то так. А самое главное, что она-то и не замечает, что за всем этим, что хер с ним там, ей на тебя. Но она не видит, что она думала, открыла-то пути дорожки своей маленькой гиеночки, своей копии. Путь в счастливую семейную жизнь. Тут и карету ей подогнали. А она, все прогуляла, прогуляет. Во всякие любовные отношения попадет. Попадет также в состояние подвешенной. Это начиная от каких-то, опять же, проблем вот этих вот, когда ты ищешь какой-то смысл, к чему-то готовишься, что-то продумываешь, заканчивая те просто мирскими какими-то рамками, проблемами, которые не дают тебе двигаться, а может быть все и вместе. И вот тут-то эта старушка, пердушка получит неприятные новости и, скорее всего, скопытится своими руками, приложила свои руки, приложила чуть ли не колдовство, какие-то неправильные телодвижения, в то, чтобы променять пентаклю на кубок с рыбой вонючей, на то, чтобы сделать из пентаклевой королевы мечевую сучку еще ту. То есть она даже как будто бы, вот знаешь, магия легла. Вот это все, что она тебе готовила, в основной этой части легло не на тебя, а на ее доченьку.
работала над тем, чтобы было в ее жизни изобилие, счастье, удача, какая-то вот кроткость такая, знаешь, богатство любит тишину, а нет, там, ну, все нахрен снесет, и она, ее дочурка выскочит из этой башни. Ну, как будто так и должно быть нормально. Пофиг вообще, не сделает никаких выводов, ничего. Ни из прошлого, ни из будущего. И вот в такой вот ситуации ее потянет на какие-то... Не то, что потянет. Когда ты не делаешь каких-то положительных выводов из того, что вот горячо, не суй руку, ты, ну, значит, сунешь еще раз, и еще раз. Это как-то нету инстинкта самосохранения. И несмотря на башню, она думает, что там будет еще любовь, будет наполнение, будет по путешествию по миру, будет все прекрасно, энергия, будет полно энергии, гулянок, пьянок, еще вся жизнь впереди. Примерно такие мысли у нее. А на самом-то деле уже там старость подходит. Уже пора давно начать Богу молиться, что-то думать за свою жизнь. И тут вот такая ситуация, как бы ты идешь в рост в духовный, а она из своей ситуации тоже находит выход, но немного по-другому. То есть в какой-то момент она, ну, хлебнет, скажем так, горя, бедности, еще чего-то, неприятностей, болезней, и пойдет на шаг, обратиться, ну, нужно молиться, она взмолится. Но не просто взмолится, а будет просить. Просить там, дай денег, дай еще то вот. Это, ну, не те молитвы, которые... Это дай, дай, дай. Сделай так, чтобы по щелчку пальцев там все у меня было прекрасно, как я хочу. А чего хочет, не знает. Творит какую-то полную дичь. Сама какая-то непонятная благодаря мамаше. И, собственно, что, ну, ответит ей Люцифер. И возьмет она шанс. И в этот момент настанет как бы судный день для ее души. Ну, Пентакля, шанс сработает. И, как говорится, у мамы мама продавец, а с другой стороны, это у вас товар, у нас продавец, и вот мамаша торгует своей дочуркой, а с другой стороны какой-то дьявол и, ну, в данном случае, скорее всего, Люцифер. Дьявол это немного другое. Карта дьявола, но она может означать разные виды сил зла. В данном случае я вижу, что это вот именно бычок золотой. Тут кукольный какой-то император, который из тех, которые разрушают свои царства. И она тоже. Она живет в этих разрушениях, подстать друг другу. И, ну, будет совершена некая сделка. Ты же со своей стороны, ну, ты будешь наблюдать, почему-то это будет перед тобой разыгрываться, эта ситуация. Но почему? Почему? Потому что дьяволу не нужна душа ведьмы, у нее ее нет. Дьяволу нужна твоя душа. И поэтому все это будет играться у тебя перед носом, показываться тебе. И у этой красавицы такие же мысли в голове, как бы тебя наказать, уничтожить, непонятно зачем. Ну, закончился союз,
разойдитесь по-человечески, все, закройтесь друг от друга и живите своей жизнью. Не надо вот это вот афишировать, как говорится. Счастье любит тишину, а тут нет, не так. Тут специально будет делаться все на показ, и ты будешь видеть, но смысл в том, что у тебя эта ситуация, ты будешь как на ладони видеть, ну, блядь, вот он, черт, вот она, чертиха, при свете дня у всех... Ой. Ну вот ты как бы посмотришь на это, какие-то, ну, будешь выстраивать от этого границы, но все равно, какие заборы не строить, они к тебе будут через щели, через что-то залазить, показываться. Ну, ты просто будешь недоумевать от того, как вот это вот вообще возможно, этот обман, это вот существование такого зла при свете дня, скажем так. Ну, а Люцифер, он и есть такой. И это тебя вплоть до болезни будет складывать, вот эта мысль. Ну, а с другой стороны, полежишь, поболеешь, как бы духовный рост взамен каких-то материальных благ, еще чего-то придет. Подрастешь, ну, духовно обнулишься от этой ситуации. Обнулишься, но обнулишься как? Скажем так, ты, блин, ну ты тут приходишь к решению, что, блядь, пока не отомстишь, ты не успокоишься. Ну вот вижу так. Просто тебя посетит светлая идея, что нужно, блядь, ведьму заловить, оглушить и устроить ей экзекуцию, допрос, блин, палок на костер притащишь. Ты, блин, дядька вообще мощный. Ну и чего, за все прошлое показывают. Хочешь устроить такой костер, чтобы, блин, там в пространстве по ту сторону так сияло, такой фарт-маяк был, что туда все слетелись, и это там всех их нахер пожечь. Ну, план Баян, власти, вот такой вот. Ну, тебе говорят, что ждет тебя немного другое, новое начало. Ты, конечно, можешь пойти там в свои там ментальные войны, магические войны, еще что-то. Ни в коем случае там не нужно тебе ничего начинать на уровне вот материи. Не стоит оно того. Они-то этого и хотят, как бы. Люциферу вообще похер, что ты там с ведьмой это сделаешь. Ему главное тебя сломить. Твоя борьба за свою душу. Тебе будет свое, у тебя также своя борьба за свою душу, за свое будущее, за любовь. Ну, а, скажем так, в пространстве уже есть такая точка, где все эти ведьмы собираются. Ну, не в нашем пространстве, а по ту сторону. Битва между ведьмами и светлыми. Ну, по сути, да, между ведьмами, там, колдунами, вот этим чертополохом всяким. И светлыми силами. И там... Почему они вот тут живут, как в последний раз? Потому что большинство из них уже там в этой битве и перебили-то нахрен. Скажем так, было сделано некое
заклинание, которое замедлило время и позволило ему, скажем так, присоединяться к миру материи и тут вот насладиться по полной какой-то жизнью перед концом. А потом они послужат как пылью, бетоном для строительства потустороннего мира. Вот так. Ну и, собственно, вот этот последний ряд говорит о том, что есть место, где ведьмы расплачиваются за свои грехи. И в этой жизни, в мирской, это тоже отражается. Хоть и сбежали, но, как видишь, то всадники приходят, то еще кто-то, особенно всадники, идут за теми, кто как-то ушел, как-то скрылся. А это конкретно, это уже все, это пыль. Поэтому тебе о ней волноваться не нужно. Кстати, вполне возможно, что она пришла в твою жизнь, потому что на том уровне ты уже с ней разобрался. Именно ты был тем, кто ее в порошок стер. А она пытается тебя по-другому уничтожить. Вот так вот работает это заклинание. Поэтому надо и с этим бороться. Всего хорошего. Пока, братишка.